Предприятие «Укроборонсервис» возник пожар и сдетонировали снаряды, которые в это время грузили на машину. Пострадал один человек. Все подробности в следующем материале. Склады боеприпасов на территории Грузевецкого сельсовета расположены за несколько метров от железной дороги и за 8 километров от областного центра. Здесь они с довоенных времен и сейчас принадлежат предприятию «Укроборонсервис», которое занимается утилизацией боеприпасов не только местных, но и из других регионов. Взрыв произошел во время погрузки арснарядов на 20-тонный автомобиль. Последующие взрывы были настолько сильными, что осколки разлетались за пределы военной части на расстояние в полкилометра. Снаряди відвантажувалися в автомобіль для перевезення в місто Шостка Сумської області для подальшої утилізації. Завдяки оперативним діям рятувальників, які втрутились в ситуацію, недопущено перекидання вогню на сусідні склади. Пожар ликвидировали в течение получаса. В результате взрыва пострадал один человек. Один из работников этого предприятия «Укроборонсервис» получил осколочное поранение нижних кинцов тела за по предыдущим данным, за оглядом лекарей, стан важкий. Население военного городка и села, на территории которого он расположен, в панике. Люди массово покидали свои дома. Руководство области будет ходатайствовать перед Минобороны, чтобы предприятие перевели в другое место, подальше от населенного пункта. Кроме того, всего в нескольких километрах расположена нефтебаза. На территории области находится еще три таких же опасных объекта с большим количеством боеприпасов. Вера Карачева, подробности телеканал Интер, Хмельницкая область.